Глаза могут сказать о многом, в них можно окунуться сполна. В глазах может скрываться ирония, а может и сама судьба. Они могут быть игривы, а могут быть застенчивы и милы. Глаза — это есть отражение твоей души. Ты можешь не говорить ни слова, глаза все скажут за тебя. Человек может мило улыбаться, а в глазах отражается тьма. Посмотри в глаза другого человека, и ты сразу поймешь все. Они начинают светиться, в них появляется искорка, которая для многих все. Дарите улыбку людям, улыбка делает чудеса, а взгляд человека встречает и провожает тебя. Когда на душе спокойно, то и в глазах царит любовь. Пусть никогда не будет больно, а только радостно, вдохновенно, восторженно. Тогда и будет все понятно, без слов.